второй этаж. Новые наши датчики стоят. Старые пока не отключены. Вот тоже новые. Старое все. Старое пока вот так висит. Вот тоже новые датчики. Колонки висят. Вот новый датчик, старый пока не снимали. Старые сопли тоже здесь висят. Это старый датчик. Это у нас новый стоит. Табло выход новое. Здесь тоже. В общем, так везде по всему этажу. Старое висит, новое стоит.